Вот мы быстро-быстро сориентировались и уже на Викусин телефон записываем то, что не вошло в трансляцию. Дорогие люди, ну это еще одно препятствие. Хотя телефон заряжен. Я не знаю вообще, Да. почему он сел. Это удивительно. А я вам когда-то рассказывала случай, те, кто смотрит мой канал с самого начала, что у меня был такой случай, еще как только появились эти вот телефоны, раскладушки крутые. У меня был такой Walkman телефон этой фирмы, которая первая начала делать мобилки. Как его? Не помню. В общем, крутой такой на то время был очень телефон. И вот новый-новый. И вот я знаю, зарядка полная. И мне женщина позвонила на консультацию. Вот. И я начинаю с ней разговаривать, а это был момент перехода Украины на Россию. И скандалы там всякие на сайтах троллили очень сильно. И эта женщина попала под такой вот каток. И то есть на нее там столько всего, в общем, она буквально там вся обсаженная лярвами. И как вы думаете, у меня зарядка телефона вот от этого разговора буквально несколько минут сожралась вся. Мгновенно. То есть такое было противостояние, что выпили даже зарядку от телефона. Можете себе представить? Я помню этот случай. Да. Был такой, да. И это вот показатель того, просто есть такие сущности. Вот они сидели на этой женщине. И сейчас, или тоже как-то странно, телефон был заряжен. Вот, просто действительно тяжело. Ну вот меня уже перестало плющить, Вика. Да. Все? Уже да, мы уже провели, видите, уже как бы прецедента нету, и они отстали. Ну ничего, посмотрите в записи, я сейчас буквально, прямо сейчас с Викиного телефона мы выложим этот ролик, пока даже еще нету, трансляция еще не будет выложена, потому что она же с опозданием. Вот. Но вы имеете возможность видеть, как горит костер, и мы тут с вами рядышком. Ну что сделаешь, да? Приходится работать в условиях такого жесткого прессинга. Ничего страшного. Ничего страшного. Хотела на вопросы ваши поотвечать, но особо их не увидела в чате вопросов. Вдруг вас что-то интересует. Пишите на почту. Пишите на почту. Ну, просто люди задают одни и те же вопросы, а можно было бы Ответить. да, ответить как бы всем сразу. Было бы хорошо. Смотри, как цветет у тебя классно этот Лаванда, лаванда, да. обалденно. Я же могу походить. Конечно, теперь можешь походить. Я могу вам лилию показать. А на улице какие у тебя лилии шикарные. Ну, я срезала же оттуда лилию. Там не всю, конечно, но срезала. Вот, можно показать лаванду. Желтую покажи, какая красивая. Желтую. Сейчас мы туда пойдем. Надо же залезть теперь Ну, сюда. давай, еще. залезь. Залезла. Сейчас вам вблизи желтую покажу по нашим плитам. Это ж прошел ураган. И дождь такой был, что надо теперь все рыхлить. Смотрите, какая красотень. Яркая-яркая. И вот костер вблизи. Видите, внутри все пусто, по идее. Одни уже головешки. А тут у меня еще розовая. Тут, Вика, тут еще розовая лилия есть. Она молодая, ее почти не видно. Вот видите, ой, какая красота. Вот. Заодно оборву цветочек. Утром обрывала, но все не успела. Вот, а вот и лавандочка. А вот лавандочка. Так. Видите, вот она, красавична. Такая вот лавандочка. Это я по клумбе топчусь буквально. Очень жарко возле костра, очень жарко. Вот, показали вам. Дорогие люди, показали вам. Ну хорошо, сейчас покажу еще вам новую розу, которая в этом году цветет первый раз. Раз уже можно походить. Видела, у меня новая роза расцвела? Идем покажу. Это же такой горшочек. Такие тут у меня штучки висят. Смотри. Это тоже новая, да, но мы туда не полезем. Вот, а вот, видишь, первый раз цветет в этом году. Так интересно. Здесь, Да. смотри, бордовая, Да, а там розовая. это она когда, смотри, солнце получило краску. Да, это, Представляешь? Ну что, подкрасили красиво. Ой, Тоже какой вазон, вазон. разросся у меня уже портулак
красавец. Видите, какие? Вот. Какие портулаки. Вот. Это ампельный. Будет потом спускаться сюда. Зря? Вика, отойди, я тебя прошу. Я еще не ела там ничего, я тебя прошу. Вика увидела шелковицу. Вика, я шелковица, это все. Я сюда дойти не могу, понимаете? Шелковица, а ты жадина. А я жадина. А у тебя своя есть. А у меня уже закончилась. Извините. Я так и не, Америка я жадина. так и не покушала. Жадина. Вот, мне реально некогда. Ну ничего. Ну вот, цветет у меня тут, видишь, все. Да, очень красиво. Все цветет. Только надо поухаживать уже. Видишь, у меня тоже... И улиточки. У меня не потрескалось, но земля сухая, Вот это же надо... После дождя. Так я вот тут уже поливала 2 раза. Просто это надо все рыхлить. Рыхлить, я же говорю, после дождя, да. Теперь надо брать Забила сильно да, землю. и рыхлить, и убирать. Сейчас расцветет еще это, как ее, красавица. Ну, скажи мне. Герань. Как герань, но это не герань, а Ну, пеларгония, да. да. Вот, все это будет. Мне Ну, всё хорошо. герань. Да, здесь тоже у нас портулаки расцветают. Вот. Тоже все требует ухода. Надо уже старенькое все посрывать, да? Вот. Совсем нужен уход. Уход. Абрикосы падают, надо заметать. Розы цветут, надо срывать эти, как их, отцветшие бутоны. Картошку надо выкопать. Там Евгений посадил эксперимент. 3 картошины, короче, или 4 посадил. 3 соберет. Да, вот. Зеленых абрикос под ногами полно. В общем, везде тут забил этот вьюнок. Надо его выкопать, посадить куда-то в нужное место. Вот. А вот растение. Сказали, что оно ампельное, вот это вот, да, вот это растение, что очень фактурное. Ну вот посмотрим, как оно будет ампельное, да. Все. Все, дорогие люди, мы закончили ритуал жертвоприношения русским богам. Показали вам все, что можно сейчас показать. И Между вот, прочим, жертву съели, остались одни дрова. да, одни дрова. Ну там внутри угли такие, Да, знаешь, да. вот. Ты там была, да? Ну да, я ж подошла туда. Там розовая лилия вон у меня расцвела, розовая. Я показала ее тоже. Вот видно, не видно тебе. Не, не вижу. На самом деле, вот эти лилии, это 1-й год. Они цветут. А, маленькая там. А, да, вижу, большая. Да. ага. Вот. Так что радует нас 1-й год. Эти желтые красавишные. И на улице тоже расцвели. В общем, красота. Период лилий. А те белые, которые такие дворняжки, цвели во дворе очень буйно, забил ураган. Позбивал. Дождем позбивалось, и все. Одни палки остались. Вот так стихия не позволила нам полюбоваться. Но мы рады, что сегодня нам дождь не помешал. Что нам не помешали те паразиты, которые хотели нам помешать. Вот. Ничего у них не получилось. И мы молодцы. Правда? Да. Вот, правда. Ну все, дорогие люди. До Всё, свидания вам. Пока-пока. До свидания.